Дорогие друзья, сегодня 15 октября, и вы смотрите информационно-аналитическую авторскую программу «Арена событий». Программу для тех, кто хочет знать события в лицо. С вами Владимир Сенюшкин. А этот выпуск мы посвящаем авиации, малой авиации. Вначале несколько слов о самом резонансном событии в новейшей истории воздушного флота. Авиакомпания «Трансаэро», оказавшаяся на грани банкротства, начала отменять десятки рейсов с 6 октября. Продажа билетов была приостановлена ровно 2 недели назад, с 1 октября. Однако глубина уже осуществленных продаж составила 458 тысяч билетов до 25 апреля следующего, 2016 года. Агентство РИА Новости сообщило ожидания генерального директора Аэрофлота Виталия Савельева. 95% клиентов «Трансаэро» будут перевезены до 15 декабря. Но зачастую у пассажиров нет информации о том, каким рейсом, когда и на чем они полетят. Эти данные доступны далеко не всегда. Российские авиакомпании начали заявлять об интересе к выходу на направления, на которых пока еще работает «Трансаэро». О своем желании получить допуски на ряд маршрутов уже сообщили в Сибири, уральских авиалиниях, а также в Аэрофлоте. По мнению гендиректора Аэрофлота, с уходом «Трансаэро» с демпингом на рынке авиаперевозок будет покончено. А какие перспективы видит для себя руководство полярных авиалиний? Об этом мы спросим генерального директора авиакомпании Александра Тарасова. Конечно, сегодня на фоне банкротства «Трансаэро», что, конечно, это в шок, наверное, привело все население, и вообще-то, все руководство страны, что такая классная компания, которая, в принципе, нравилась населению своим подходом, сервисом и так далее. Ведь и Ольга Плешакова, и Александр Плешаков, в принципе, это умные, грамотные менеджеры. Но вот это что произошло, дефолт, и вот это все хозяйство привело к тому, что сегодня говорить об успехах наших, оно как-то немножко будет некорректно по отношению к той же «Трансаэро». Каковы, на ваш взгляд, перспективы развития малой авиации? Она подразделяется у нас. Есть, допустим, авиация общего назначения, это как бы одно. Там тоже маленькая авиация. Но это авиация общего назначения. Она не имеет только права коммерческие. Она может возить спасателей, может пожарников возить, может там какие-то выполнять виды авиационных работ, но не связанные с перевозкой пассажиров. А есть авиация коммерческая. Вот то, что представляем мы сегодня. Полярная авиалиния – это региональный перевозчик. У нас сегодня на счету, или на балансе, будем так говорить, где-то 54 воздушных судна, разной модификации, разных емкостей, разного назначения. И для разных даже условий полетов. Вот даже вот такое. У нас 9 типов. И на сегодняшний день полярная авиалиния считается почти за Уралом, наверное, после ЮТЭЙРа, одна из крупнейших или крупных компаний, которая занимается региональными перевозками. Полярные авиалинии не только крупная компания. Она практически безальтернативная в огромном регионе. Ее воздушные трассы связывают более 100 населенных пунктов в 20 улусах Республики Саха. И для многих жителей это единственный круглогодичный вид транспорта. Пусть у больших общенациональных перевозчиков свои размеры аппетитов, кризисов и достижений, но для многих тысяч людей полярные авиалинии просто физически ближе. Не только это ближе, а то, что у нас на сегодняшний день, если мы перевозим примерно 125-127 и 130, допустим, тысяч местного населения, вот то, что в республике мы перевозим, не это, наверное, самое главное, темпы потому что темп идет примерно рост на 5% перевозок. Оно растет почему так медленно и почему так помалу, потому что на сегодняшний день население-то оно никак бы не растет в такой степени, бурно в целой стране, Факт другой, в том, что кроме нас там в этой Арктике никто не работает больше. Вот в чем вопрос-то. Если не будет полярных авиалиний в Арктике, то тогда туда не придет ни Аэрофлот, ни «Трансаэро», ни Сибирь, ни там какая-то другая компания, которая, в принципе-то, не способна этого делать. А такая перспектива может быть, что полярные авиалинии уйдут из этого региона? Нету. Почему нету? Потому что я действительно смотрю в будущее с оптимизмом. Почему? Потому что на сегодняшний день есть все. Есть воздушные суда, которые сегодня, даже если требуют замены, но это можно менять не торопясь. То есть подход такой. Не брать то, что не надо, потому что у нас очень много разных особенностей в авиации. Много разных есть правил, которые не подходит какая-то иная техника. Это, во-первых, климат.
То есть воздушное судно должно быть пригодно для полетов, допустим, в минус 55 или там, минус хотя бы 47 или минус 50. Это раз. Второе – это грунтовые аэродромы. По плотности наши аэродромы разные. В Вилюйской группе не одни, допустим, в Верхоянском районе другие, а в Среднеколымском районе другие. То есть вот это еще один фактор. Третий фактор – это если мы что-то меняем на что-то, да, хотя, к сожалению, сегодня менять на российское не на что. Сегодня ничего нам авиационная промышленность не предлагает. Мы вынуждены смотреть теперь уже на импортную технику. Вся импортная техника требует ангарного хранения. Вот наш самолет Ан-24 может стоять и при минус 60, и при минус 50, и он свободно летает, потому что действительно раньше, в советское время, самолеты делали качественные. Это правда, что у полярных авиалиний старейший авиапарк в стране. Однако в апреле этого года на среднеколымском направлении начал летать купленный авиакомпанией швейцарский самолет «Пилатус-6», получивший широкую популярность среди пилотов и операторов благодаря своей универсальности и неприхотливости в плане выбора площадки или полосы для взлета и посадки. Цельнометаллическая конструкция и надежный двигатель хорошо зарекомендовали себя в различных климатических и географических зонах от Гималаев до пустыни Сахара. Разбег для взлета 197 метров, для приземления 120 метров. «Пилатус» сядет на грунт любого аэропорта Якутии. Характеристики почти вертолетные, но в отличие от него на шестиместный самолет нет нужды накапливать пассажиров. Нужна накопляемость 65%. Сегодня ждать этой накопляемости не надо. Представьте, вертолет 22 кресла, да, а здесь 65%. Это почти 10-15 человек надо иметь на борту воздушного судна. Сегодня 5-6, и мы, пожалуйста, 4 человека слетаем и пошли уже выполнять полеты. Еще в 2011 году в авиакомпании стали искать замену самолетам Ан-2 и Ан-3, эксплуатация которых обходилась все дороже и дороже. Поэтому и задачу поставили найти неприхотливый в обслуживании небольшой серийный авиалайнер. Выбор пал на швейцарский «Пилатус-6». Этот самолет в эксплуатации обходится в 3 раза дешевле, чем Ан-2 и может управляться одним пилотом средней квалификации. Легкомоторник уже зарекомендовал себя в суровых условиях Антарктиды и арктических районах Аляски. Сегодня заводом в Швейцарии серийно. Ежегодно выпускается около 20 самолетов. И самолеты поставляются в самые труднодоступные районы. При этом очень хорошая пассажировместимость у самолета, до 6 пассажиров с багажом. Соответственно, этот самолет будет летать чаще, будет летать круглый год. В ближайшие годы полярные авиалинии закупят еще 4 такие машины. Сергей Алексеев, Василий Соловьев, НВК «Саха-Якутск». С вводом в эксплуатацию самолета «Пилатус-6» решилась проблема длительного ожидания и накопления пассажиров. В 3 раза возросли количество рейсов и их вариативность на одном направлении. Но сегодня полярное авиалиния имеет все для того, чтобы смотреть с оптимизмом в будущее. Мы уже не первый год, допустим, да, мы работаем где-то с 2011 года уже на положительный результат. Сейчас предварительные итоги 9 месяцев говорят о том, что мы тоже уже идем с положительным результатом. И этот результат не сегодня родился, он был не вчера даже, а был уже позавчера. То есть мы уже с полугодия уже начали работать на положительный результат. И я надеюсь, что год мы закончим тоже с положительным результатом. С каким, пока трудно сказать, да, но за 9 месяцев я цифру уже знаю. Я вижу, что это положительный результат. Это прекрасно, что у компании нет задолженностей по зарплате, по налогам. Только уж очень многие жители Якутии спрашивают, не за их ли счет? По роду своей деятельности я часто летаю за пределы нашего района. И меня очень удивляет стоимость билетов на самолет. Самый можно дешевый купить, допустим, полярных авиалиний за 14 тысяч. И то его не всегда купишь, во-первых, надо купить за месяц заранее. А туда ближе уже к отлету они стоят очень дорого, до 23 доходит тысяч. Что можно предпринять или как все равно выйти из этой ситуации может? Вы знаете, мы тоже много зависим от разных рода поставщиков. Компания сама же не делает, допустим, там, не завозит керосин там, и так далее. Мы зависим от этих поставщиков. Как будет конъюнктура вот эта вот поставок нам услуг, зависеть от многих разных факторов. Энергетиков, газовиков. Мы в одной экономике, все. И если экономика начинает у кого-то буксовать, то и начинаем буксовать и мы тоже в том числе. Но мы прекрасно понимаем,
И вот и глава республики, и правительство республики понимает задачу, что сложно на сегодняшний день сдерживать вот эти тарифы, все равно оно идет и помогает населению. То есть вот эта субсидия, которая предоставляется населению для все-таки приезда в город Якутск на разные, кто-то на лечение, кто-то на работу, кто-то еще на что-то, да, то вот эта субсидия помогает сдерживать тарифы. Я летала в этом году в Якутск по маршруту Зырянка-Якутск, покупала субсидированные билеты за 14 тысяч рублей. Мне кажется, это очень большая сумма, потому что расстояние очень маленькое, да, и даже если мы будем сравнивать с расстоянием до Москвы, от Якутска до Москвы, да, цены такие же в точности. Вот, поэтому сумма в 14 тысяч меня совсем не устроила. Большая субсидия? На сегодняшний день субсидия, допустим, внутриулусная, так называемая, да, это у нас же, если районный центр, если с Нослегов добраться до районного центра, правительство закрывает 75% стоимости тарифа. 25% платит пассажир. Это каким-то льготным категориям населения? Да это практически говоря, нет там такой категории, да, это все население. Все население, которое проживает в этих районах. И до города Якутска, с районного центра, то же самое, субсидия действует, но там уже 50%. Кстати, эта государственная программа, она сохранится в будущем году? Да. Сохранится? Да. Александр Евгеньевич, спасибо вам огромное за беседу и поздравляю с высокой наградой и благодарностью от главы республики и всему коллективу полярных авиалиний. Спасибо. 8 октября состоялось событие, да? Это 90 лет авиации Якутии. Это праздник не только тех, кто сегодня работает, это праздник тех, кто уже отработал свое. Они приехали к нам в гости, посмотрели, как мы сегодня живем и работаем. Это праздник тех, кто вновь будет работать. Это праздник всенародный. Практически говоря, авиация у нас всенародная. Так что у меня пожелание ко всему народу Якутии. Всех благ, крепкого и светлого неба, хороших, надежных товарищей. Наши крепкие руки, в которых мы держим ту авиацию, которая на сегодняшний день есть. Всех с праздником, потому что действительно праздник всенародный. Сегодняшний выпуск «Арены событий» завершен. В следующий понедельник, 19 октября, я буду вести разговор на интересующую вас тему, и вы также сможете принять участие в этой беседе. Звоните нам в студию, задавайте вопросы на нашем портале nvk-online.ru. Мы будем рады любому интерактивному общению с вами. «Арена событий» – программа для тех, кто хочет знать события в лицо. До свидания.